Я Коваленко Владимир Николаевич, 19.01.65 года рождения, проживающий в городе Луганской области. Являюсь командиром батальона Луганской Народной Республики, который подчинен Алексею Мозговому, бандиту. Одной из задач моего подразделения, поставленной мне Мозговым, был сбор информации, справочных материалов, карт полетов военных и гражданских самолетов. Аэронавигационные карты Украины и справочники по управлению и радиотехническому обеспечению полетов гражданских самолетов я получил в штабе батальона «Призрак», который руководит Мозговым я глубоко раскаиваюсь, содеянно и готов давать свидетельские показания.